самое интересное, что почему я сказал про философию, потому что эти люди тоже достойны нормального ремонта. Но почему бы нам это не делать? Но опять же, нормальный... Что такое нормальный? Нормальный, в моем понимании, это когда, во-первых, отношения. Часто я сталкиваюсь с тем, что, допустим, женщина в возрасте, без мужа, хочет сделать себе ремонт. Я себе представляю свою маму, которую какой-нибудь товарищ с Авито везде обманет, возьмет лишних денег,